Сейчас читала статью, британские ученые выяснили, что чихание это маленький оргазм. Вот настолько Я чихаю вот так вот. Апчхи! Апчхи! Нет, я не говорю а. Ну, короче, я средний где-то так чихаю. Не девчонок а, нехер а так. делать. И мало того, не они выяснили, средний. что по манере чихания женщины можно определить интенсивность ее оргазмов. И вот это весело. То есть получается, если ваша баба чихает как котенок, типа, то она и кончает так же. Непонятно, то ли кончила, то ли чихнула. Вот такая фигня. Самые везучие бабы, конечно, которые чихают как крокодилы, которые... И там слюна, там сопля повисла на потолке. Это невезучие. Невезучие бабы, которые чихают, типа, перехотела. Вот не везет им, честно, пожалейте. Но самые, сука, бесячие бабы, которые чихают по 20 раз подряд. Я вчера еду в трамвае, и она реально 20 раз подряд чихает. И я думаю, ты перед кем вы делаешь? Ты перед кондуктором, перед водителем. Передайте проезд. Серьезно, перед кем, блин? Скромнее будьте. Вот и все, вот и все. Прикиньте, если бы начала это вообще был бы тупо забей, когда она вот Выяснили, что по манере чихает так же. Непонятно, то ли койка, типа... Переходящие бабы, конечно, которые чихают как крокодилы, которые... И там слюна, там сопля повисла. Это пиздец. Вот видите, будете гулять с девушкой, если она будет чихать, если будет чихать так, то все, это минус тёлка. А если девушка будет так, ну, средняя чихать, то будет нормально. Это еще нужно постараться, наверное, или нельзя чихать.